Всем привет! Вы находитесь на кухне Ильи и Лены. Сегодня мы готовим булочки, не просто булочки, а булочки с изюмом с добавлением творога. На кухне сегодня буду шефом я, но под руководством Ильи, который оставил нам все ингредиенты. Итак, что же нам нужно для нашего теста? Итак, наши ингредиенты. Мука 300 грамм, творог 100-120 грамм, нам нужен кефир 50-60 миллилитров, а также дрожжи чайная ложка, 3 столовые ложки сахара, соды четверть чайной ложки, 30 грамм растопленного сливочного масла, яйцо, соль нам нужна щепотка и полстакана изюма. Итак, берем наш творог, кефир и сода, и все это смешиваем вместе. Перемешиваем хорошенько и даем постоять 3 минутки для того, чтобы началась реакция. Итак, делаем активацию дрожжей. В теплую воду мы добавляем дрожжи, щепотку сахара и примерно ложечку муки. Мука добавляется для того, чтобы было лучше видно процесс набухания дрожжей. Хорошенько перемешиваем и тоже оставляем в сторону для набухания. Дрожжи у нас подошли и хорошенько вспенился творог. Вот так. Теперь мы все выкладываем в чашу. Начинаем замес теста. Сюда же дрожжи. Так, здесь у нас сахар и ванилин. Масло. Масло растопленное. Сюда нам нужно добавить 3/4 части яйца, поэтому мы взобьем немножко яйцо. И я постараюсь одну часть отлить. Это будет для сверху помазки булочек. А эту часть мы добавляем в тесто. Сюда теперь добавляем муку. Я просеиваю 300 грамм муки. И буду сразу его замешивать. Вот так. И сюда же пойдет соль. А теперь будущее тесто мы отправляем в тестомес. Ну а теперь подошло время добавить изюм, полстакана, и еще немножко промешаем. Итак, тесто готово. Теперь мы его накроем пленкой и оставим в теплом месте на 1,5 часа. Только посмотрите, какое чудесное тесто получилось. Сейчас узнаем, сколько у нас получается булочек. У нас булочки будут большие, потому что Илья у нас всегда любит, чтобы были большие булочки. Поэтому я приготовлю, чтобы ему было приятно. И с этого сделаем еще 2. Нет, получилась одна маленькая. Значит, от чего-то мы отщипнем маленький кусочек. Оп. И оп. И еще от тебя отберем один бочок. И получается у нас 8 булочек. Таких вот замечательных. Мы их сейчас немножечко соберем в кучку.
и переложим на лист. Такой вот у меня лист. И сюда мы их будем выкладывать. И тут же они у нас полежат какое-то время, для того, чтобы они еще подошли. И будут у нас красивые вкусные булочки. Я надеюсь, конечно, они у нас влезут все на наш лист. Вот так. Илья у нас готовил недавно очень вкусный хачапури по-аджарски. Я его попрошу, чтобы он сделал для нас всех вкусный такой хачапури, и вы узнаете рецепт этой вкуснятины. Очень быстро готовится и очень вкусно получается. Ну вот, мы почти закончили. И вот этот последний. Вот такая у нас еще одна булочка. Так, распределим теперь покрасивее. Вот, готово. Теперь я их накрою, и они у нас будут подходить. Пока убираем в сторону. И закончим с нашим, вы помните, я брала 1/4 от яйца для того, чтобы потом смазать булочки. Сделаем это сразу. Возьмем сливки и добавим сюда немножко, буквально на 8 булочек, чтобы нам помазать потом верхушечки. Перемешаем. Ну вот, наша помазка для будущих булочек уже готова. Отставляем в сторону. И ждем, пока булочки подойдут. Итак, полчаса у нас прошло. Посмотрите, какая у нас тут красота. Смажем теперь нашей подготовленной помадкой, не знаю, как это правильно сказать, чтобы поменьше растекалось и чтобы все замазать. И поставим уже в предварительно разогретую духовку на 190 градусов Цельсия, а в Фаренгейтах это будет 375 градусов по Фаренгейту. И ставим в духовку до образования красивой золотистой корочки. У всех духовки разные, поэтому начнем с 15 минут и будем заглядывать. Все, наша красота готова отправляться в духовку. И ждем. Никак не дождусь, когда же приготовятся булочки. Аромат по дому просто сногсшибательный. Жаль, что камера не может передать этот аромат. Мы с Ильей любим булочки с кефиром, с нашим домашним на собственной закваске. А еще мы готовим хлеб, очень вкусный, на закваске, без дрожжей. Но это уже другая история, обязательно вам покажем. А сегодня у нас булочки. А с чем, интересно, любите булочки вы? Напишите нам в комментариях, мы очень любим читать ваши комментарии. А еще, ребята, поставьте лайк, если вам не трудно, потому что это поможет продвижению нашего канала, нам это очень нужно. Подпишитесь, кто не подписанный, и спасибо вам большое всем, кто нас смотрит. Пришло время вытаскивать наши булочки. Они у нас получились красивые, румяные. Вот такие вот красавцы. Правда, они у меня немножко склеились. Для следующего раза нужно их складывать в шахматном порядке, тогда они не склеятся. Ну а теперь мы их еще накрываем, и пусть немножко отдохнут. Наконец-то настало время дегустации.
Посмотрите, какая воздушная, легкая, душистая булочка. Да, еще с домашним кефиром. Это очень вкусно. Она не сильно сладкая. Это очень вкусно. Ребята, приготовьте такие булочки, не пожалеете. Вам и всем вашим домашним очень понравится. Ну, а я пошла доедать. Всем пока!